Привет всем любителям геометрии, нихао. Как говорят в Китае, если я правильно сказал, сегодня задача из Китая, 9 класс, выпускной. И что дано? Дан полукруг с центром в точке О. Вот на диаметре АБ, потихонечку буквы буду давать, построены два полукруга, синенький и зелененький, с радиусами единичка и двоечка. Вот R1 равно единице, R2 равно двойке. И окружность вписана, которая касается этих полукругов всех трех. Большого и двух малых. И нужно найти радиус этой окружности, который x. Ну что, буквы давать? Поднимите руки, кому буквы нужны. Все, даю. Это будет К, это будет М, это будет Н, это будет П. Это точки касания, да? Вот этой окружности и этих полукругов. Ну, все, давайте, у вас есть шанс испытать свою интуицию, а мы два слова скажем об образовании математическом в Китае. Это очень интересно, поверьте мне. Ну, Китай занял, по крайней мере, в этом году первое место на Международной математической олимпиаде. ИМО, и Интернациональная математическая олимпиада. Он всегда занимает первое, второе места. Ну, первое уже 25 лет. Первое место по конкурсу ПИЗа. Есть такой мониторинг проверки функциональной грамотности, умение применять знания на практике. Второе место по конкурсу Teams. Можете почитать, если кого интересует. Это уже проверка настоящего уровня математического знания. И это 8-9 класс и 11 профильные классы. Система у китайцев такая: 100 задач в день. Они решают очень много, все вычисления доводят до автоматизма. 30% учебного времени занимает математика. 20% китайский язык, а уже на остальные там 14 предметов, то, что остается. В классах много, 40-50 учеников, 2 учителя. Страшный экзамен выпускной. ЕГЭ китайский, гао-као. Замирает вся страна, транспорт, на стадионах, тысячи юных китайцев за столиками решают этот экзамен, самый важный в их жизни. От этого зависит их дальнейшая, естественно, судьба. Ну, напишите, может, я что-то забыл про Китай, про систему образования. Очень ценится образование в Китае, и в том числе педагогическое, конкурсы там сумасшедшие в пединституты, в педуниверситеты их. Ну, вот так, все, значит, стираю, удаляю и на огромной скорости буду решать эту задачу, потому что мы уже проболтали много времени. Кто-то скажет, это не нужно, много болтает. Нет, ребята, это все нужно. Вот, что толку решать задачи, на шорт тем более. Ну, увидите, что какой-то дядька быстро решает задачи. Вы же так быстро не будете решать. Все, ну, поаплодируйте ему. Ладно, к шортсу мы вернемся. Итак, здесь О1, здесь О2. Так, радиусы эти 1 и 2. Что дальше? Это радиус x, центр О3. И вот надо найти этот самый x. Радиус этой красненькой окружности. Ну что мы найдем? Найдем АБ. Сколько АБ будет? 2 единички, 2 двоечки, да? Шестерочка. 2 плюс 4, 6. Тогда большой радиус будет 3. Правильно? 3. Большой радиус 3. То есть О, Б, 3. Тогда О2 сколько? Вот этот отрезочек будет. Единичка, правильно? 3 минус 2. Все. А вот этот отрезочек сколько будет? Это тройка. Минус О1А, единичка, двойка. Все. Ну, хоть и с этим мы справились. Ладно. Дальше что? Дальше соединю центры. О1 и О3. Линия центров пройдет через точку касания, есть такая теорема. И ой-ой-ой, сюда чуть не промазал. Чуть Акела не промахнулся. Ну все, можно подписать, да? Вот этот радиус единичка, здесь радиус x. Сторона О1, О3, x плюс 1. Здесь будет радиус x, здесь будет радиус двоечка, вся сторона О3, О2 это x плюс 2. Надо еще что-то провести. Что? Буду идти медленно, а потом ускорюсь резко. Вот надо через точку О и О3 провести радиус большого полукруга, желтого. Видели? Это же радиус О.
К у нас было, помните, да? ОК – это 3. Я напомню, что ОК равно 3. Все. Но учитывая, что О3К равно Х, у нас получается О3 чему равно? 3 минус х, правильно? 3 минус х. Уху, не слабенькая история, правильно? Да, да, да. Ой-ой-ой, давайте я нарисую отдельно этот треугольник. О1, О2, О3. О1, О2, О3. И запишу, что в нем уже у нас выражено. Ну, наверное, вот так проведено, да? Все. Ну, нормально. Это единичка, это двоечка, это О1, это О2, это О3. Ну и стороны запишу. Это будет х плюс 1, это будет х плюс 2, а там 3 минус х, правильно? 3 минус х. Вот это отрезок 3 минус х. 3 минус х. Ну все, вот зная эти характеристики, нужно найти х. Ну, ясное дело, что мы применим теорему косинусов. Мне кажется, альтернативы нет. Ну вот можно по-разному ее применять. Дважды найти косинус для угла О1. Даже самые отчаянные могут применить теорему Стюарта, такая есть. Но я постараюсь как-то попроще это дело сделать, чтобы было всем понятно. Обозначу вот этот угол альфа, а смежный 180 градусов минус альфа. 180 градусов минус альфа. Что позволяет теорема косинусов? Я напомню просто тем, кто забыл. Косинусов. Зная две стороны треугольника, угол между ними, найти третью сторону, то есть квадрат любой стороны треугольника равен сумме квадратов двух других его сторон, минус удвоенное произведение этих сторон на косинус угла между ними. Я советую профильникам сразу же запомнить, как найти косинус по трем сторонам. Отсюда выразить из этого равенства. Получим b квадрат плюс c квадрат минус a квадрат на 2bc. То очень-очень легко и просто. Один раз потренировался, и все дела, и всю жизнь будешь этой формулой пользоваться. Что дальше? Про косинусы что можно сказать наши? Вот как связаны косинусы смежных углов? Косинус 180 градусов минус альфа. Чему равен? Косинусу альфа или минус косинусу альфа? Минус косинусу альфа по формуле приведения легко запомнить. Синусы смежных углов равны, а косинусы противоположны. Все. Иногда записывают это равенство еще так. Косинус 180 градусов минус альфа плюс косинус альфа равно нулю. Где альфа 180 минус альфа смежные углы, правильно? Вот так. Ну все, осталось что сделать? Из треугольника левого О1, О3, О найти косинус альфа. Из треугольника правого О2, О3, О найти косинус 180 минус альфа. Ну, их сложив, получить 0. Получим уравнение. Беру черный, пристегните ремни, поехали. Из треугольника левого О1, О3, О. О1, О3, О. И чтобы не забыть, из треугольника правого О2, О3, О. Я буду получать следующее. Здесь косинус альфа будет равен сумме квадратов соседних сторон. 2 в квадрате плюс 3 минус х в квадрате и минус квадрат противоположный, х плюс 1 в квадрате. Делить на 2, произведение двух соседних. 2, что я в скобки взял? Не нужны скобки. 2 на 2 и на 3 минус х. Все, упрощаю. Это будет 4 плюс 9 минус 6х плюс х в квадрате минус х в квадрате минус 2х минус 1. Прям как китаец считаю все. 4 на 3 минус х. Быстро и автоматически. Равно. Ну что тут? 13 минус 1 – 12. Это взаимно уничтожается. 12 минус 8х, да? 12 минус 8х делить на 4 и 3 минус х. Ладно, здесь можно сократить на 4. Посмотрите, что я получу. Я жирным красным это запишу. Вот здесь я получу после сокращения на 4. 3 минус 2х на 3 минус х. Нормально? Нормально, отлично. Теперь подожмемся чуть-чуть по второй записи. То есть из треугольника второго правого вот этого получается то же самое. Косинус 180 градусов минус альфа равно
равно сумме квадратов соседних сторон единичка плюс 3 минус х в квадрате, единичка в квадрате плюс 3 минус х в квадрате, минус квадрат третьей стороны х плюс 2 в квадрате, и на удвоенное произведение соседних единичка и 3 минус х. Все нормально. Равно единичка плюс 9 минус 6х плюс х в квадрате минус х в квадрате минус 2х минус единица, х в квадрате долой, делить на 2, 3 минус х равно. Считаем. 1 минус 1, получится что у меня тут? 1 плюс 3. Это будет 9, да? Нет, что-то я не то сделал. 1 плюс 3 минус х, 10. А тут же 4, ребята. Ну, поторопился, прошу прощения. Здесь 4, здесь 4. Все, теперь все нормально. 10 минус 4, 6. 6. Плюс 6. Минус 6х, 4х, минус 10х. Вот 6 минус 10х делить на 2, 3 минус х. Нет, я китайцев бы ничего не сдал. Равно красный. Сокращаем на 2, получается 3 минус 5х делить на 3 минус х. Уху! Ну ладно, все, складываем. Вот что нужно сложить. Сложить косинус и получить 0. У нас получается 3 минус 2х делить на 3 минус х плюс 3 минус 5х делить на 3 минус х равно нулю. Складываем. Числители, знаменатели же одинаковые. Что получается? Получается 3 минус 2х плюс 3 минус 5х равно нулю. Откуда? 6 равно 7х. Откуда? Х равен 6 седьмых. Есть такой ответик. Помню. Ответ Г, по-моему, да? Г 6 седьмых. Ну что ж, всем огромное спасибо, кто досмотрел до конца. Такой квест, приличная задача, плотная, все чисто геометрическое, никакого баловства. Все по-взрослому. Ну, вот такая история. Ну, посмотрим, сколько посмотрит, сколько подпишется. Я пока 2 ролика сегодня выкладываю в воскресенье. Обычно подписывается у меня 25-30 человек в день, новых подписчиков. Но если подпишется 50, то и в понедельник выложу 2 ролика. А я с вами прощаюсь. До новых встреч. Всего хорошего. С вами был Валерий Казаков. Пока.